нормально на, на свободу. Следственных изоляторов тоже освободят. Перестанут. В такой способ органы прокуратуры утратят возможность на них влиять, давить и делать, поднимать себе вот этот <coughs> уровень, да, тут уровень раскрываемости якобы, да, и э, притягнуть на него все до криминального ответственности. То есть фактически это все искусственно. Поймите, все искус, искусственно. То есть э, людей притягивают до криминального ответственности с грубым ну, вот как пример, у меня был один из э, людей, с кем я там общался, у него закончилась мера запобижного захода. Вы думаете, его освободили? Нет. Ждали следующего дня, сообщали в суд, что у него закончилась мера запобижного захода. Его доставляли в суд для того, чтобы ему избрать меру запобижного захода. Ему продлили суд с нарушением. То есть 12 часов человек фактически незаконно содержался по страже в следственном изоляторе. И это... Это не вина сотрудников следственного изолятора. Они боятся. Они боятся прокуратуры. На сегодняшний день прокуратура в Украине ⁇ это карательный орган. Поймите, не Беркута. Прокуратура ⁇ это карательный орган. Прокуратуру боятся милиция, прокуратуру боятся суды, прокуратуру боятся все. То есть на сегодняшний день карательный орган в Украине ⁇ это прокуратура. А сотрудники следственного изолятора, чтобы вы понимали, они всячески, ну как-то ну, стараются как бы обличить, но они не могут, они они конкретно получают команды. И, ну грубо говоря, люди останутся без работы, люди останутся на улице, да, сотрудники. То есть вот речь идет. Понятно, что какие-то моральные принципы, ну они они поймите, они в системе, они не могут бороться против системы. Против системы можно бороться только извне. Внутри системы тяжело бороться. Я, я вас очень прошу, пожалуйста, надо ставить, надо, надо конкретно доносить до ведома.